Бу! Страшно? Хуй с тобой, живи пока. Очередной ремонт. Альфа попала с такими проблемами, жрет дохуя масла и стучит третьей передачей. Ну, эта коробка и поршневая, конечно, уже куплена новая коробка. Валы, поршень, цилиндр, кольца, палец, стопорные кольца. Мотор я раскидал. Сейчас у нас будет помыть, почистить. Дефектовал его уже сразу, как разобрал. Запчасти уже все куплены. Цилиндр здесь вообще в охуенном состоянии. Камера хуй передаст, наверное. Ну, драты он, блядь, аж ноготь спотыкается. А про поршень я вообще молчу. Куда его делать? Тут был серьезный перегрев. То есть сначала грешил на то, что фильтру пиздец воздушному, но нет. Если бы это был фильтр, то вот это бы юбка крайняя самая. Вот эта верхняя часть. Она была бы вся в задирах. Она более-менее чистая. А вот именно вот эта часть, она задранная. Это был перегрев. А нехуй, блядь, сотку на ней выжимать, блядь. Не предназначен этот мотор ездить, блядь, с охуевшей скоростью. Карте, говорю, это номер картера здесь 139, честно, такая поебота. Вообще, пиздец. Альфочка вот такая, нахуй. Новая, год. Год ей только вот исполнился. Уже уебали. Тем не менее, уебали. Как коробку там уебали. Кому интересно, почему стучит третья передача. Здесь обломан зуб. Первичный вал. Вот вторичный вал. Ну, я возьму только вот. Иди сюда, нахуй. Здесь тоже обломан зуб. Ну что, что-то как-то раз и все, и уже полмотора собрал. Сейчас соберу сцепление. Собрать-то собрал. Тут есть такая ебучая гайка, знаменитая альфовская, которую закручивают только зубдилом, нахуй. Головки специальной у меня нету. Была, ну и спиздил. Кому-то дал, попользовался, уже не помню кому. Ушла, короче. Центрифугу я почистил. Ну как центрифугу? Сцепление там. Так, честно, знаете, вот после совка, там после Урала, нахуй, собирать китайца, это такой кайф, нахуй. Это КФТМ, блядь. Все так просто берет и ставится. Просто, блядь, не передать словами. На совке же, блядь, вон уралскую коробку надо собирать. Там, блядь, упираясь 4 ногами, пиздец там будет. Танцы с бубнами. То есть взять, собрать не получится. Думаю, вечером эта альфа поедет. Тут еще надо менять звезды, нахуй. Потому что, ну, блядь, это пиздец. Как их сожрало, нахуй. Ну, сейчас соберу все, мотор. Чисто вот картер. И перед поршневой опять буду снимать. Охуеть. Ебать. Ебанут. По крыше. Не стал снимать сборку поршневую, установку двигателя, потому что это, ну, да, блядь, все знают, как это делать. Альфа полностью готова, полностью на ходу. И пришлось поменять еще цепь со звездочками на новые. Полностью обслужил, все заебись. Никаких проблем. Дует, блядь, а 125, блядь, аж тапки слетают. Охуеть, блядь, тяга снизов просто тракторная, нахуй. Блядь, охуеть, самолет просто, нахуй.
Один агрегат собран, все на ходу. Осталось дождаться клиента, чтобы он забрал его. Надо обслуживать моего мастодонта. Да, тут проблемы некоторые с клапанами и кольцами. Все работает, ну, надо бы уже поменять. Это уже будет отдельное видео.